карту и подписали огромное количество документов в виде меморандумов. And look how concrete he envisaged the further plan of actions. So today we discussed on concrete steps we will make further. We have elaborated and worked out the roadmap of our future actions, as well as signed a huge number of agreements and MOUs. И готовясь к этой встрече, я подумал о том, ну что, меморандумы – это хорошо, это намерение, как мы будем развивать сотрудничество, но нам нужны сегодня соглашения и контракты. И он как будто знал мои мысли, и слово в слово мне говорит: слушай, ну, меморандум хорошо, но нам нужны соглашения и контракты. Давай встретимся в Минске и подпишем эти соглашения и контракты в плане тех намерений, которые мы сегодня осуществили. Блестящее предложение. And while I was preparing for the meeting, I was thinking that MOUs are good, of course, but we do need agreements. And all of a sudden, during our meeting, His Excellency the Prime Minister voices, MOUs are good, but we need agreements, we need practical steps. And then he suggests that we meet each other in February in Belarus, and once there, we will sign concrete agreements. What a brilliant idea and proposal it is, Prime Minister. Откуда появилось предложение реализовать новую дорожную карту? Ведь мы уже 30 лет сотрудничаем, и последние десятилетия со времен старшего брата Наваза мы многое уже сделали. Но дорожная карта нужна актуализированная, современная. Надо отбросить то, что не работает, то, что вообще нам сегодня в связи с изменением мира, оно нам не нужно вообще. Поэтому мы эту дорожную карту, старую, план наш переработали, заканчиваем основные контуры дорожной карты, и специалисты из Пакистана неплохо знают Беларусь, но желательно современную Беларусь посмотреть. И Шахбат говорит: наши специалисты через 2 недели готовы быть в Минске для того, чтобы посмотреть, уточнить некоторые соглашения и контракты. А в феврале он готов к нам приехать, и мы уже подпишем соответствующие соглашения и контракты в развитии сегодняшних наших намерений. Хороший план. So how come that we are working on a new roadmap? Because we've been working together for quite a decade and already know each other. The main idea to rework and to review the existing roadmap and maybe to have a new one is to understand what is important and what is outdated. So we don't need the outdated things with the changing world. We need updated things. So once we update those things, we'll be able to move forward. Hence, we have a new revisioned roadmap. Then again, the specialists of Pakistan know Belarus very well. However, it is a good idea also to give them a chance to see the modern day Belarus. Hence the idea of to come over to Belarus in 2 weeks' time, where they will be able to see firsthand what we have. And of course, after such a visit, in February, we'll be able to sign concrete agreements on concrete spheres of mutual interest. What a great idea, what a great plan, I believe. Мы также сегодня констатировали главный факт в наших отношениях. У нас блестящие отношения дипломатические. Мы одинаково видим международную повестку. В политике все нормально. Но мы заявили о том, что мы значительно отстаем в торгово-экономических отношениях от тех возможностей, которые существуют между нашими странами. Поэтому нам надо обязательно наши политические отношения монетизировать. Надо углубить и развить торгово-экономические отношения. Another very important thing which we emphasized today, that while we have no political disagreements, moreover, our political relationship, diplomatic relationship, are brilliant today. However,
we need to mention that our trade and economic relationship dramatically lag behind the political one. So what we need to do today is to monetize our political relationship. Мы обсудили весь спектр наших возможных отношений, от сельского хозяйства до военно-промышленного комплекса. Мы констатировали факт, что закрытых тем между Беларусью и Пакистаном в сотрудничестве сегодня нет. Мы будем развивать все, что интересует Пакистан. У нас есть все то, что нужно сегодня и, может быть, даже завтра Пакистану. Я имею в виду технологии, которые мы сохранили со времен Советского Союза, модернизировав их и развив. Мы готовы этим делиться с Пакистаном. Оборонная промышленность, сельское хозяйство, людей надо накормить, одеть, транспорт, логистика. Премьер-министр предложил хорошие варианты север-юг. Мы с удовольствием готовы это задействовать в этой ситуации. Сельхозмашиностроение, тяжелые грузовики, средний грузовой транспорт, электротранспорт, многое-многое, мы все это специалистам покажем, то, что очень нужно сегодня Пакистану. И я своему другу и премьер-министру Пакистана сказал, что в современном мире не только крупные государства владеют великими технологиями. Эти технологии есть и у средних государств, небольших государств, мы себя относим и к ним. И Пакистану надо развивать отношения с такими государствами. Мы к этому готовы. Мы можем немало сделать для Пакистана. Взаимно мы с удовольствием готовы покупать товары, которые производятся здесь, особенно текстиль, о котором говорит здесь премьер-министр, и многое другое. So today we managed to discuss the whole range of mutually beneficial areas, starting from agriculture and ending with defense. Once again, we don't have any political topics closed in our relationship, and we discussed today that one of the most interesting spheres could be the sharing of technologies. We believe that we in Belarus have the technologies to meet the needs of Pakistan, maybe not just today, but maybe even tomorrow. So we are ready to share our technologies. We have them, we are modernizing them, we are ready to share them with you. We also discussed the transport and logistic corridor, south-north. We would be very happy to participate in this project. Another heavy-duty lorries, electric transport, food, baby formulas, everything which we have already discussed, we are ready to work on those projects as well. And as I already said to my friend, dear Prime Minister, that in modern world, not just big countries possess high technologies. Sometimes mid-range, smaller countries also do, just like Belarus. We consider ourselves a smaller or mid-range country. So we have those technologies, and I think Pakistan should develop relationship with those smaller countries too, which are ready to share their technologies. And on the other hand, we would be very happy to get from Pakistan, to buy from Pakistan what Pakistan has to offer to us, including the textile and many other things. Дорогой Шахбаз, мы всегда относились к Пакистану как к ценному, надежному партнеру не только в Южной Азии, но и во всем мусульманском мире. Поэтому позвольте, господин премьер-министр, поблагодарить вас за приглашение посетить вашу замечательную страну с официальным визитом. Я признателен за радушный прием нашей белорусской делегации в Исламабаде. Ну, как я уже сказал, в этом отношении мы перед тобой в долгу, ждем. Mr. Prime Minister, so once again, let me extend a very sincere gratitude for your invitation to visit your country with an official high-level visit, and for a very warm welcome extended to Belarusian delegation on a hospitable Pakistani land. We have always regarded your country as a very reliable and friendly state of Belarus in
South Asia and in Muslim world in general. Once again, please accept my sincere gratitude and a very warm welcome. And I would like to take this opportunity to invite you, Excellency, to visit Belarus next year, and it's your convenience. So, as I told you, we owe you, and we are waiting for you. Дорогой Шахбаз, я официоз, что хотел, высказал. Официально, если ты позволишь, я хотел бы одно личное предложение. So once I have finished with official statements, if you kindly allow me, I would like to voice one personal proposal. Мы друзья. We are friends. Он был в Минске давным-давно, еще ребенком, и это помнит. Once a child, he was in Minsk many years ago, but still he remembers that. Дорогие друзья, наши отношения уже 30 лет как выстраиваются. И я работаю президентом столько же лет, и для меня Пакистан – это не что-то далекое за 4500 километров от Минска до Исламабада. Это очень близкая, дружественная для нас страна. И со старшим братом Навазом Шарифом мы когда-то договорились несколько, может, больше 10 лет назад интенсифицировать наши отношения. И за это время мы немало сделали. Dear friends, we have established diplomatic relations 30 years ago. Pretty much the same period of time I've been working as a president of Belarus, and Pakistan has always been for me not a distant land located some 4,500 kilometers away, but a very close and friendly country. And I remember working and discussing the prospects of our cooperation with the then Prime Minister Nawaz Sharif, maybe some 10 years ago. We discussed about the opportunities how to intensify our relationship. То, что происходит в Пакистане, всегда нас волнует. Мы переживали за вас, когда случилось страшное наводнение, и мне очень много Шахбаз об этом говорил об этом, обращаясь к международным лидерам на саммите БРИКС. Мы очень переживали за вас, если здесь происходит то, что не должно происходить в вашем обществе. Мы также очень волнуемся и переживаем за все то, что происходит сегодня. We have always took it personally and worried about the situation in your country, how it developed. Not so long ago, we heard the news about the very dramatic and drastic flood. You told us about the high water and flood happened in your country. Shahbaz, Prime Minister, my friend, you told us about that during the meetings of the leaders of BRICS countries. And we were always concerned with the things which sometimes happened here which shouldn't have happened in your society. And of course, we are watching very closely the situation happening now in your country. В мире, журналисты это хорошо знают, тем более премьер-министр, сегодня происходят страшные перемены, которых не было несколько последних веков. Мир очень турбулентен, изменения каждый день. И в это сложное время выживут только те страны, которые будут едины, и народы этих стран будут переживать за будущее своей страны и своего государства. And obviously the Prime Minister knows that, and the members of the media do know it as well, because today, in the very challenging situation, in a very rapidly changing world, where the situation is changing almost every day, only those countries will survive who has the unity of its nation, where the people think about the future of their country, where they love when they unite around the leadership and the future of their country.
Идет передел мира. Сильные, богатые страны схватились в этой железной схватке. Сегодня в мире более 50 войн и конфликтов. So, strong countries are now dividing the world. Strong and rich countries are now dividing the world. There are more than 50 conflicts happening in the world today. Идет жестокая борьба за лидерство сегодня, завтра и в будущем. A very cruel fight for the leadership is happening now and will happen in future. Ваша страна, как гигантская страна, 5-я по численности населения в мире, естественно вовлечена в этот водоворот. And your country, being the 5th largest country in terms of its population, is obviously involved in that whirlpool. Позиция Пакистана на международной арене вам прекрасно знакома. Вы знаете, чего хочет Пакистан. Но то, чего вы хотите, это не соответствует желаниям этих стран крупных, которые сегодня ведут борьбу за лидерство. We exactly know, and you exactly know, what Pakistan really wants, and you made it clear and public on international fora, internationally, globally. However, the big countries which are fighting for the leadership are not happy with such a position of Pakistan. Вы знаете, что здесь, в Тихоокеанском регионе, Соединенные Штаты Америки, Англия, ваш сосед Индия, Австралия, возможно, подключится Япония, Южная Корея, хотят создать некое Тихоокеанское. वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान सरमायाकारी के बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। दोनों मुल्क ज़राअत, सनत, IT, साइंस और टेक्नोलॉजी और दीगर शोबों में एक दूसरे से ताउन बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा आइंदा साल मुफाहमती यादाश्तों को अमली जामा पहनाएंगे। फ़लस्तीन में जारी इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत की। गजा में फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी का मुतालबा भी किया। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मसला कश्मीर का हल ज़रूरी है, ये भी कहा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है। मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत भी किए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बेलारूस के सदर ने कहा कि पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान सरमायाकारी के बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। 8 साल के वक्फे के बाद बेलारूस के सदर का दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। बेलारूस के साथ मुआहदों को अमली जामा पहनाएंगे। बेलारूस के साथ ताउन को मजीद आगे भी बढ़ाएंगे। बेलारूस के सदर ने कहा कि पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान मजबूत ताल्लुकात कायम हैं। पुरतपाक इस्तकबाल और मेज़बानी पर वज़ीर-ए-आज़म और हुकूमत पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। मुज़ाकरात में शहबाज शरीफ की मुस्बत सोच का मोतरफ हूँ। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को अमली और बेहतरीन इंसान पाया। इससे कबल मुख्तलिफ मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत भी किए गए। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान साल 2025 से 27 के रोड मैप पर मुफाहमती यादाश्त का तबादला हुआ। वजारत तजारत और बेलारूस की एंटी मोनोपोली रेगुलेशन और वजारत तजारत के दरमियान भी यादाश्त का तबादला हुआ। इसके अलावा पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान साइंस एंड टेक्नोलॉजी के शोबे में ताउन का मुआहदा हुआ। ऑडिटर जनरल ऑफिस और बेलारूस की स्टेट कंट्रोल कमेटी के दरमियान ताउन की मुफाहमती यादाश्त का तबादला भी हुआ। मनी लॉन्ड्रिंग, दहशतगर्दी की फाइनेंसिंग समेत दीगर जराइम को रोकने के हवाले से भी यादाश्त। Who have been fighting for the rights of self-determination for the last 75 years. I think unless these issues are resolved, peace around the globe is a far cry. Thank you very much. Сегодняшний день, господин президент, это мне напоминает моего покойного отца, который верил всегда в действие. И я могу сказать, что он даже не ожидал, как подписать документы. Он даже, когда обсудились, он начал уже действовать. Я думаю, что наши отношения, особенно после марта следующего года, дадут нам возможность еще использоваться нашими возможностями. Сегодня я очень рад, что мы могли очень откровенно говорить о погибших более 45 тысяч людей.
в Палестине, которые включают и учители, и все города уничтожены. И несмотря на резолюцию безопасности ООН, Совет Безопасности ООН, никак совершение огня не получается. А мы думаем, что это прекращение огня, как пораньше, возможно, будет лучше. Президент